вчера было выявлено восточные э, предметы, э, значит, э, мина типа ПОМ-2, артиллерийский снаряд калибр 122 мм. Это было все на территории э, ДФС. Значит, на, ну, необходимо проверять все абсолютно. Все, да? Да, заново, потому что за ночь могли поставить все заново. И в зданиях тоже может быть Взрывоопасный предмет. Значит, взрыв предмет калибра э, 125 мм используется в лодкоствольных танковых орудиях. Значит, э, оснащен взрыв, э, взрывча, взрывчатым веществом типа А92. Был обнаружен э, в огороде у местных жителей. Значит, был был По, адресу... Обезврежен... По адресу Тургенева, Тургенева да? 103. Был обезврежен путем извлечения из него взрывателя изъят трансп... для... для подальшего уничтожения. Как вы думаете, откуда этот боеприпас? Он сегодня был обнаружен, да? Да, сегодня. Во сколько часов? В, 15... в 11.45. Значит... Э... Очевидно, что прилет был со стороны, где-то с той стороны. Откуда конкретно, я не готов сказать. Это танковый снаряд, да? Да. Дальность полета этого боеприпаса до 10 километров максимальная. Был установлен на осколочное действие, так как нет толпачка и переведен кран в закрытое положение. В Авдеевке их уже изучено порядка 12 штук за последние две недели. подъехать туда. Yeah, то есть, есть, я так понимаю, что, что это такое, есть вопрос по безопасности. Yeah, вы не можете сюда и сюда подъехать и Поэтому мы уезжаем. Я так понимаю, вы все равно будете до 14.30 Минимум. Если же что-то изменится, допустим, мы будем... Ну, телефон есть. Да, да. Есть телефон, не If we are believing, of course, we will improve our If we are believing, we will improve. Да, мы будем мы предупредим, когда будем. Хорошо, хорошо. Будем надеяться, может быть, нам повезет.